Ну, такой темно-красный, черный, черным, вот, асфальт нагретый такой, вот, ну, испарение, вот, как по спирали, вот, ну, вот, ну торнадо только, вот, кровавое такое, весное, вот, мрак 5. такой, вот, темнота. 5. Я хочу, чтобы он ушло как вырвалось, и вырвалось. Вспомните зараз то состояние, коли ви испытывали емоції, і почалося это відчуття людей. Ктамінова терапія це один із напрямків сьогоднішньої терапії, яка становиться все більше і більше актуальною. У всьому світі, це психоделічна терапія або психоделічна психотерапія, це психотерапія у змінених станах свідомості. Тобто дуже часто так буває, що причини наших психічних проблем вони блокуються свідомістю, і людина не усвідомлює, що може бути пов'язане з її проблемами, з її хворобами. А коли ми переходимо в змінений стан свідомості, це є можливість туди попасти. Тобто в ту свідомість, де є прописані або закріплені ті проблеми або травми, які людина пережила. І тоді вони стають доступними для психотерапевтичної роботи. І навіть кажуть, що кілька сеансів психоделічної терапії може замінити цілий рік звичайної психотерапії по своїй ефективності. Да. Насчет 3 ниряємо прямо туди, в і там, де... это есть шевеление. Один, два, три. Отвечайте первое, что приходит, не думая. Ну, это темно-красное еще нам. Темно-красное с, темно с, черным. с черным. Ощущается горячим, холодным, нейтральным. Это, скорее всего, горячим. если Такой асфальт нагретый, такой, такое ну, испарение. Ага, -а -а. да. испарение. Да. Какое-то mm -hmm. как вот, ну, ну mm -hmm. такое мясное что-то. Mm -hmm. Нечто мясное. Спиральное. Mm -hmm. Спиральное. Если бы что-то подобное было в физическом мире, на что бы это было похоже больше всего? такой не смерч это такое ну супер смерч это просто оно там такое там ну нереально это просто даже вот ну, допустим увидеть это я имею в виду где-то и оно все вот дышит пульсирует развивается вот это вот оно такое скользкое тебе тяжело там ты как бы идешь Пытаешься идти, у тебя как бы ноги не идут, ты руку поднять не можешь, оно вот на тебя наваливается, и оно тебе вот пытается захватить вот это вот, и до того, что ты просто вот это вот, ну, чувствуешь. В чем же польза такой терапии, если видишь такие ужасы? Ну, если, допустим, мне вот приснится вот что-то такое, что мне напоминает, то мне очень плохо. Я подумала, что, может, это как раз связано с полоном, потому что там же людей катуют, они не убивают их, но... Ну, ты постоянно ждешь. Вот, да, и вот, может, это очевидно. И ты не знаешь, чего ты ждешь. Ты ждешь самого плохого. Постоянно ты ждешь. И самое страшное, что ты там, ну, абсолютно, ну, ты ничего не сделаешь, чтобы у меня были поломаны ребра, позвонки, и я знал, что если сейчас еще там один удар туда нанесут, это все, оно пробьет легкие или сердце. И все. Я сидел в туалете, в туалете, потому что нельзя было ложиться днем, не сидеть нельзя, ну, да. не мог, не ходить, я не мог дышать. Вот я дышал, мне было очень тяжело дышать. Очень тяжело дышать. Когда такая кровавая зная торнадо крутится в мраке, в темноте, что эта торнадо хочет, чтобы произошло? Зачем она там крутится так, что это ощущается в груди? вырваться, наверное. Она хочет вырваться. Mm. Что вы хотите, чтобы произошло? Я хочу, чтобы он ушел, вырвался. Mm -hmm. Вы готовы его освободить? Да, дать ему возможность уйти. Mm, да. Вітамін э, добре працює при тривожно-депресивних розладах, при ПТСР, при хронічних больових синдромах, а вони часто мають також психосоматичне походження, тобто, наприклад, мігрені чи фіброміалгії. І э, на сьогодні. Все більше і більше йде досліджень. З кожним роком їх кількість збільшується, які э, застосовують кетамін при э, різних проявах э, фізичних і психічних проблемах. Mm. Ні то та обвищ. Исчезла, а так. Угу. Все нормально? Ощущения, да? Да. Хорошо. Ну, нет его. Еще исчезло ощущение вроде. Да. Хорошо. Сейчас включаю музыку. И она вас дальше понесет. Не все получается. Трудно коммуникация отдается, особенно с людьми, которых ты там как бы не знаю, ну мало знаешь. Вот человек изъявляет там какой-то интерес к тебе. У меня возникает сразу подозрение. Ну смешно, не смешно. Я не могу купить бейсболку себе. Вот ребята, которые вот после плена, они как бы, ну, у меня был я месяц, покупал телефон. Вот такая неуверенность. Вот мне это не нравится, это я не хочу. Вот мне надо такое, а такое мне тоже не надо, а может и вообще не надо, а может, а зачем Ну мне, если там, допустим, я через там месяц одену военную форму, то есть есть такое, я не могу войти в это. Ну, цивильное життя я не, еще, пока еще я не могу Ну угу. Я не могу заговорить с женщиной, допустим, то есть, я, я вообще не представляю, каким образом я буду вести себя даже. А после кетаминовой терапии вам э, стало легче, легче какие Ну, лучше, лучше. Но тут есть несколько нюансов. Вот я наблюдал за собой, мне еще хочется. То есть это какой-то такой сигнал, что оно прихватывать может. Ну, человек, который, допустим, может иметь какие-то проблемы, да, он может этого хотеть. Вот я вот сказал там, ну, не врачу, а психологу, я говорю, я, наверное, начну пить. Угу. Потому что, ну, мне надо измениться. Ну, Мені треба просто розслабитися, мені треба себе в якоїсь непринятної эйфории. Взагалі, кетамін для того, щоб він визвав а, залежність, це потрібно десь півроку майже кожного дня використовувати цей препарат. От, от, тобто при медичному курсі, який там з чотирьох до, ну, може, до десяти там, а, ну, абсолютно ніяк не викликає залежність. З мого досвіду, і з того, що пацієнти розповідали, якщо у людини є вже якась психічна проблема, психологічна тривога або депресія, і вона самостійно використовує таку речовину, вона може стикнутися з тим, що відкриється якби, те сховище, де її біль знаходився, і воно якби виплеснеться. І без, без супроводу психотерапевта це трапляється те, що називається бетріп, тобто поганий досвід вживання психоделіка. Так. Ну, mm. Служба постійно, я плачу. Служба. Служба з mm. хорошо. Хорошо, ну, тому що сьогодні? прямо реально понимаете, что оно вообще плакала? Тут, и оно ослабевают, и эмоции открываются. Потом такой был момент, когда как бы все те, кто погиб. Был... Mm -hmm. пролетает, я ну, пытаюсь как-то, увидеть, чтобы оно ну, остановилось вот это воображение. Mm -hmm. Он уходит, уходит, вот уходит. Mm -hmm. вот